только -то удачи, классный парень, классный футболист. За то время, что он не э, был в Динамо, э, мы с ним хорошо подружились, и, и я желаю ему только удачи. Компания там хорошая. Паттерн, Варвара. Почувствую, немножко залюбил. А здесь не люди. Ну, это его выбор, нужно его уважать, и я думаю, что для него это не, а не, не плохой вариант. Скоро сборная разбирается, да, будет подходить на этот миг, и... Ну, пока мы думаем только клубные дела, да, когда уже поедем в расположение положение национальной сборной, надеюсь, что вызовут. Будем Будем уже думать конкретно создавать. Сейчас я на тренировке оставлю чтобы домой и играл. Первый да. матч домашний, что скажешь болевальникам? Какие месяцы в Киеве был? Футбол. Ну, конечно, хочется пригласить болельщиков на, на игру, потому что и мы соскучились за болельщиками, соскучились за их поддержкой. Так что приглашаю всех, всех на, на игру с Олимпику. Постараемся порадовать хорошие, качественные. Я думаю, что да, потому что видно, что ребята, ребята прогрессируют, и тренерский штаб это видит и доверяют этим ребятам. Так что все, все в их руках, в ногах, как правильно связать И самое главное, чтобы ребята не останавливались на достигнутом. Спауза действительно была сейчас настолько функциональна и... Я думаю, что, что готовы на, на все сто процентов, потому что для, для этого и делаются сборы, для этого делаются игры на сборы. так что я думаю, что все, все ребята готовы. Конечно, хотелось бы по две игры в неделю играть, потому что совсем, совсем скучно, но сами виноваты. Наверное, нужно быть реалистами, да, и нужно понимать, что отрыв достаточно велик, и ну, в нашем чемпионате будет очень, очень тяжело. Так что для нас, я думаю, сейчас самое главное, это показывать хорошую, качественную игру, чтобы вернуть болельщиков на стадион. Это самое главное. Мы уже очки будем считать там, в конце. В конце чемпионата я уверен, что все ребята, тренерский штаб сделают, сделают все, все необходимое, да, чтобы выходя на каждую игру, добывали две